полетели. сейчас едем на место обстрела, по информации обстрел на месте Велина. Я просто ждал застосования кассетных боеприпасов. Идем на, на, на помогать мешканцам, надо надо надавать помедичную допомогу. Вот она, видите? Одна, и последняя. но это маленькая, что-то непонятно. А вот у нас... Так, мы его Как зовут? Но...

Что у тебя? Ага, держим вот так, держи другой свой. Молодец. Вы пришли на рынок скупиться, чем вы работаете здесь? Скупиться, да? Что хотели купить? А что за шланга? Куда она? чтобы воду слить с водонагревателя. Смотреть, кто это. Я вот там стоял, далеко. Я работаю здесь и уборщик, я храню. Вот это вот прилетело, Все нормально, не кипишуем, самое главное. Алло, Остальное все мелочи, правильно, дядь Лёнь? Прибежала, мне позвонили, мы тут Сверху живем. А муж пошел на рынок, да? Да, он пошел на рынок. Дядя Лен, терпим. Две минуты до больницы, и там окажут помощь. Хорошо? Я не, вас вас я не вижу. Я не вижу. Сейчас я Лен и поехали дальше. Да. Зараз мы едем удали, На местный рынок, да еще есть 300 после за типа да загибли. Едем помогать, да эвакуировать тела загиблих. Да, И все, давай, держимся, давай давай, давай Оп, убегай, а куда, куда, давай, друг Так. Ну, я послушаю, я поделала так просто спряталась. У, услышали, как летит, да? Что? Услышали, как летит? Да, слышали, нож летит постоянно, сильно не прислухаешься. А потом, О, когда начала, прям сильно громко разрываться, Тогда ездим. Да. Слушай, ездим с Фроматурга, возим хлеб людям, вот, пожалуйста. Страшно, больше. Подожди, хорошо. хорошо? Давай, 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 покачивай. А куда? Голову держите, голову ему помогите. Под Да, полетели. Подумай, поднимай, поднимай. Подгоняй. Подгоняй. Давай, поехал, поехал. Давай, поехал, поехал поехал давай, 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 давай. Смело, смело, смело. Тяжелый. Подожди на нутрянку, справа там. Придержим носилки. Фиксидуй. Все, погнали. Не спешим. Ні-ні-ні, катав, корона сіхні. Єлі-єлі пульсьціляють. Саме в той час, коли там було багато людей, вони вийшли за покупками після закінчення комендантської години. Тут були продавці, місцеві мешканці, підприємці з Краматорська, які привезли товар. Зараз багато постраждалих, загиблих та поранених. Ворог завдав підступного удару по місцевому ринку міста Дружківка. Удар був завдано касетним боєприпасом. Зараз поліція здійснює огляд місця події. Медики допомагають пораненим, які надходять до медичних закладів.